Харьков. Мы у стадиона «Металлист», который по праву считается одним из лучших стадионов Европы. Здесь был проведен Евро-2012. И на этом великолепном поле Божий Вильям Удяев прогнозирует результат матча Мексика-Хорватия. поле подменили. Но ничего, мы все равно покажем класс. Тем более, что мы тут скажем впервые на футбольном поле. Это половинка ворот за Мексику. И это половинка ворот за Хорватию. Правило игры. Победит та страна, в половинку которой я забью мяч. А если поймает наш вратарь, то будет ничем. Итак, мы отсчитываем 11 метров. Справедливости играем в темную. Пробуем забить мяч. Победила Хорватия. Поживели модель уверен!